Мы все хорошо знаем, что э, э, власти последнее время э, использовали культуру просто как обслугу. Мы все хорошо знаем, что э, творческие люди живут на гранты, позорные гранты и фонды. Мы все отлично знаем, какой бюджет выделяется под э, культуру. Мы собрались здесь, потому что мы больше не можем молчать, потому что нужно что-то делать, потому что невозможно уже дальше терпеть э, ситуацию, когда э, культуру используют просто как э, обслуживающий персонал. А последнее время это сколько лет у нас? Лет 8? Ну, давайте говорить о... Э, в годах независимости Украины, потому что ну, мы полагали какие-то будут изменения в стране, изменений не случилось. Я думаю, что Конгресс ⁇ это первый шаг к такому объединению. Я думаю, что перед нами стоит задача организовать большую медийную площадку. Медийную, возможно, это какой-то канал, который сможет объединить всю культурную среду Площадку, на которую можно вынести свои продукты, которую можно популяризовать Которую можно представить и не просить у фонда грантов с протянутой рукой В которую в худшем случае плюнут, а в лучшем случае просто отвернутся и отойдут очень жаль, что мы не можем собрать всех здесь сейчас, ну, такое количество желающих обсудить эти проблемы, обсудить свои проекты, свои инновации, что мы думаем, что в очень скором будущем, даст Бог, все будет хорошо, мы сделаем следующий какой-то шаг. На конгрессе присутствуют около 230 желающих из разных уголков Украины и приехали гости из и даже очень дальних стран, например, из Исландии, Польша, конечно. Мы говорим. Мы думаем, что нам делать дальше. Мы думаем, что что-то из этого получится. Мы очень надеемся, и мы за нами никого нет. Мы задавали вопрос, кто нас поддерживает. Мы сами собрались, мы сами решили, сами организовали. Мы никогда не думали, что такой будет отклик. Мы очень рады, что это получается. Мы всем задаем один и тот же вопрос: какой результат конкретно вы ждете от этого конгресса? Консолидация. Ждем организации движение за освобождение культуры. Если можно так говорить. А от кого вы собираетесь освобождать культуру? От шелухи, от непонимания, от путаницы. Люди, которые сейчас у власти и были у власти, политики, они до сих пор путают культуру с искусством. Они до сих пор не понимают разницу. Для них культура э, ⁇ это танцы. Это э, цирк, это песня. Они не понимают, что культура ⁇ это э, эталоны. Они не понимают, что э, культурная среда уже больше не может терять, поскольку у нас массовая иммиграция культурческих э, людей э, из страны. Иммиграция, которая не возвращается в страну, которую мы потеряли. Вы хотите дать шанс людям мы хотим вернуться? хотим дать шанс вернуться, да, потому что они думают по-украински, они наши. Тут комфортнее, конечно. Им, да, им им они нам нужны здесь. Они нам здесь нужны больше, чем там. И потом мы строим новую страну. Сейчас самое время подумать о культуре. Спасибо.